Итак, друзья, перед вами двигатель 2ZR 1.8, бензиновый, 143 лошади, Toyota Wish, 2012 год, рестайл. У меня был у него, у двигателя, свист при старте. Вот, поменял ремень, он поставил Mitsubishi, вот он, Mitsubishi, это я уже старый сюда положил. Так, на всякий случай положу его в гараже, пусть валяется. И вы знаете, свист ушел при старте двигателя, так что имейте в виду, у кого такая проблема неприятная, в первую очередь можно поменять ремень.